Приехала машина, немного гремит кабина. Где-то что-то отвалилось. Вот сделаны вентиляторы для охлаждения. 2 штуки. Дует очень хорошо. Автомобиль Honda Fit Shuttle. Проблема у него пропуски воспламенения первого и четвертого цилиндра. Машина совсем не едет, глохнет. Сняли катушки, думали, проблема в них. В принципе, не считая того, что наконечники тут уже резинки развалились практически. Катушки целые, пробоев нет. Сильно перегревались. Сняли свечки и увидели, что свечки тут никто никогда не менял. Вот свечка здорового человека, а вот свечка курильщика. Вот так вот. Здесь керамики совсем нет, ее, видимо, сдуло куда-то в цилиндр. Вот так вот. Видимо, их давным-давно. Продолжение получается к заднему ряду свечек. Я вот по незнанию выкрутил только одну, понадеялся, что все хорошо. Первая это выглядит очень даже неплохо, я подумал, что все заменены. Вот вторая свечка. То есть получается на втором цилиндре тут керамику сдуло конкретно. Где она, непонятно. И третья, в принципе, неплохая. А вот еще четвертая. Ее вообще нет. Все, что от нее осталось. Вот так вот. Точнее, как будто только 2 свечки заменили. И так сойдет. Потому что пробои не ушли никуда. Сейчас будем заглядывать в цилиндр и смотреть, насколько там все печально. Почему нельзя ездить долго со стучащими поршнями? Объясняем популярно. Потому что когда поршни стучат, у тебя стружка опускается, стекает вниз вместе с маслом в поддон. И в результате получается вот такая шляпа. Дальше приемник масляного насоса стоит у тебя в поддоне и забирает оттуда грязное масло. Крупная стружка оседает на сетке, а более мелкая стружка, которая меньше ячейки, проходит дальше в масляный насос и попадает между шестеренками, что приводит к их преждевременному износу. Как с этой стороны, так и с этой стороны внутри, вон там крупный задир. Также идет повышенный износ самих стальных шестерен насоса. И вот такой насос на холостом ходу, он тебе будет выдавать давление порядка там 0,9 единицы. Но самое страшное, когда ты идешь на обгон, особенно фуры на подъеме, ты ему дал под попу, а у тебя банально может не хватить давления в этот момент. И дальше идет по нарастающей. Здесь подклинило, здесь подклинило. В результате у тебя мотор ловит клина только из-за того, что ты вовремя не разобрался со стучащими поршнями. Всем привет! Распространенная проблема поджира ила – это сгнившие горловины. И клиенты порой пытаются сэкономить, ставят туда вот пластиковые гофрированные, кажется, от Devonexi. То есть вот она стоит. Вот. И вот смотрим, что у нас через полгода эксплуатации. То есть вот у нас на дне тут грязь, ржавчина есть. Что у нас тут во втором кармане? Вот он, лед. Так, ну вот она у нас лопнувшая вот эта горловинка. Вот. Соответственно, вот откуда у нас и водичка в баке. То есть вот эти гофры пластиковые, в принципе, они долго не ходят. То есть из практики там, ну, не знаю, полгода, год максимум. Но особенно зимой, то есть они зиму, бывает, даже вообще не выживают. И вот эта экономия опять все равно приводит к Попадалову на деньги. Опять замена уже горловины только на нормальную. Чистка бака, там замена фильтров, ну и, соответственно, там все эти следствия уже по топливной аппаратуре. Что делать, когда колесо нужно снять, а оно не снимается, когда оно прикипает? Я делаю следующее. Я беру доску и бью по внутренней части резины. Аккуратно. Начинай. Это он забивает шприц, нахуй. С литолом, блядь. Ты ж сколько ты работаешь уже?
Месяца 2 человек работает, еще месяц осталось испытательного срока. Как вы думаете, пройдет он испытательный срок или нет? Как ты думаешь, ты пройдешь? Да, вот, да, вот видишь, вот подсказывают. Да, открути. Откручиваю, да. Да. Это надо открутить, блядь. Давай. Что? Ну давай ты попробуй. Набей шприц. Полный набей. Блядь. Туда палочка, да, напихай. Опять D-мотор Kia Rio 2009 года выпуска. Давайте заглянем. Давайте заглянем во второй цилиндр. Ребята нам сказали, что там проблема. Днище поршня в масле. Вот это основная проблема-то. Пробег здесь за 200 тысяч. И, к сожалению, клапан прогорел. Пришло время. Вот как. И седло он, по-моему, тоже повреждение имеет. Самые нижние части сейчас видно. Да. Ну, для сравнения давайте опустим второй, третий цилиндр. Здесь, видите, поршень сухой, с небольшим масляным налетом. Холодная сторона. Хона не видно совсем, все стерто. Мотор выработал свой ресурс. Очень такой полезный лайфхак именно для автомастеров, да и не только. Посмотрите, что пришло мне в голову. Обычно вот такая емкость. Туда как-то запихал мочалку и сверху залил моторным маслом. Сперва заливайте масло, она впитается, потом еще раз, так 3 раза. Для чего все это? Обычные болты, к примеру, да, бывают ржавые болты. Это особенно касается, кто делает ходовую часть. Вот просто вот запихайте сюда и все. Четко в масле бывает. Все чисто, аккуратно. Чем вот обычную гитару с маслом запихать ее, она бывает капает, там, не знаю. А так очень удобно. Держите лайфхак. Ребят, прикол, купил Соболя. Все друзья в шоке. На дверях стоят доводчики. Смотрите. А? Жир какой. Вот гидроблок с эскейпа. Ой, этот гидротрансформатор. Да, вот ржавчина. Следы ржавчины вот видны. Вот здесь все например. поржавело. И вот здесь вот, посмотри. Вот это следы ржавчины. Она, видимо, где-то лежала долгое время. Вот здесь тоже видно поржавело. Вот. Где-то лежала под дождем. Ну вот здесь. Да, тоже он задрало чутка. Ну, фрикцион, поменять его, он стерт. То есть его надо новый ставить. Вот здесь все шлифовать придется, потому что здесь, конечно, раковины образовались от этой ржавчины. То есть петрушку надо будет снять. Видишь раковины? Вот эти раковины нужно будет убирать все. То есть это из-за ржавчины, проела ржавчины. Нужно правильно определить, куда именно бить, чтобы было максимальное смещение. Бьем посередине, появляется вмятина, но смещение не происходит. Берем чуть выше. Видел в интернете, как некоторые умники подкладывают деревяшку, а потом бьют. Вроде как, чтобы краска не потерлась. Вот чем опасны такие методы.
в какой-то момент может расколоться, и вы можете удариться. Но вот уже зазор стал гораздо меньше. Уже можно, в принципе, ездить и не бояться дождя, что что-то может попасть внутрь. Друзья, если вы, как и я, любите самостоятельно заниматься ремонтом, тогда вам будет интересен недорогой и качественный инструмент, с помощью которого отремонтировать ваш автомобиль будет удобнее и приятнее. Ссылки на него я оставлю в описании.